процесс наплавки куска пластика, отрезанного с другого места, на пропил бака. Пропил произведен барабаном после того, как разлетелся подшипник. Заплавка производится в паяльной станции Люкей 852D при температуре 320 градусов и максимальном воздухе. Пластик потихоньку греется и практически слепляется с баком. Так как народ пишет в интернете, что заклейка бака эбоксидной смолой не дает эффекта, так как эбоксидка просто не держится на данном пластике. Тем более, что пропил довольно-таки глубокий, практически выходит наружу. И при большой температуре, соответственно, будет нагреваться эбоксидка. Поэтому она совсем не годится для данных целей. Пластик довольно-таки легко плавится. Температурку можно и побольше, но боюсь перегреть. Как видите, происходит это с насадкой, потому что так я больше контролирую место спайки. Дело, конечно, муторное, но если делать для себя, то это довольно-таки бюджетный выход из проблемы, решение данной проблемы. Пластик практически идеально слепляется, главное его не перегреть. В моем случае пропил случился из-за того, что разлетелся один из подшипников, и бак просто тупо начал пилить, точнее барабан начал пилить бак. Он еще не течет, но я так думаю, что вскоре потечет. В интернете выложено на разных форумах много решений ремонта пластикового бака: сшивка проволокой, леской, запайка различными клеями. Но если у вас имеется строительный фен с регулировкой температуры, хотя бы по 10 градусов, то я думаю, такое решение будет более практичным, можно сказать, даже надежным. Как видите, особого труда здесь не нужно. Просто нужно чувствовать, как греется пластик, потихонечку его укладывать. Главное не перегреть. В принципе, проблема в моем случае не особо большая. Просто практически выходящий на поверхность пропил. Поэтому, может быть, в более сложных ситуациях такой вариант и не подойдет. Но, как пишет народ, в частности на форуме Monitor.net.ru, что заклеивали сквозные отверстия шириной 2-3 мм, используя старые баки других машин. В принципе, половину уже сделал. Дальше процесс такой же. В принципе, после остывания очень крепко держится, так как пластик просто спаянный. Нужна сноровка. В частности, первый раз делаю, и очень даже хорошо получается.